Здравствуйте, дорогие друзья! Делюсь с вами средствами от кашля, которыми пользуюсь сама и которые зарекомендовали себя очень хорошо в комплексной терапии от бронхитов, трахеитов, которые улучшают отхождение мокроты и способствуют скорейшему выздоровлению от кашля, от бронхита. Что я использую? Это, вы знаете, все эти препараты, они безвредны практически, потому что основаны на лекарственных травах. Мукалтин. Я беру 2 таблеточки и просто рассасываю 3 раза в день. Очень хорошо убирает спазмы, когда ты хочешь покашлять, и потом сразу начинается откашливание. Мукалтин. Возьмите для себя на заметку. Вот у меня долго очень лежал дома, и как заболела, сразу стала пользоваться. Очень хороший эффект. Эвкалипт. Всегда его использовала очень хорошо, и всегда он у меня хранится в домашней аптечке. Заболело горло. Противовоспалительное. Антисептическое средство растительного происхождения. Противовоспалительное действие, противомикробное. Как я его использую? Беру кипятком, заливаю 3 столовые ложки и на водяной бане 15 минут. Вода кипит, и на водяной бане он настаивается. Это 15 минут. И потом он остывает, и мы просто полоскаем. Очень хорошо зарекомендовал себя от болезней горла и при начинающемся кашле, и при выздоровлении от кашля. Показания к применению в составе комплексной терапии инфекционно-воспалительных заболеваний глотки и верхних дыхательных путей. Фарингит, ларингит, трахеит. Пользуйтесь этой травой эвкалипта обязательно. Очень хорошее действие. Рекомендую. Следующее это солодкий сироп и пертусин. Их я использую вместе. Что мы делаем? То есть эти препараты можно детям. Солодкий сироп можно с 2 лет. Он, во-первых, сладкий, это же сиропы. И у него такой специфический вкус у пертусина и солодки. Не всем, конечно, детям нравится. Ну вот написано, что детский возраст до 3 лет как бы противопоказания. Ну то есть с 3 лет можно пертусин и солодкий сироп. Как мы его используем? Особенно, когда у меня дети мучаются, никак не может заснуть прямо перед сном. Вот этот вот препарат горяченький. Я сейчас покажу, как я делаю. Что я делаю? Для детей, для себя, для взрослых. И тоже очень рекомендую. Согревает очень хорошо вот эту вот гортань. И начало как бы, и ты немножко как бы успокаивает твое вот это ощущение, что хочется очень сильно кашлять. Берем 2 десертные ложки солодки и пертусина, тоже 2 ложки, одинаковые, то есть как бы пропорция 2 ложки пертусина и 2 ложки солодки. И заливаем очень горячей водой. Если я даю детям, я могу разбавить, конечно, им, чтобы было горячее. Вот примерно вообще вот это 2 ложки десертные, 2 ложки солодки пертусина, это на целый стакан. Ну, если вы терпите, это вам не противно, вот этот вкус солодки специфический, то можно поменьше воды сделать. Может быть, не так сильно много хочется выпить воды. Вот. И вот это вот выпиваем на ночь. А вообще так можно 2-3 раза в день пить. Это очень будет способствовать выхождению мокроты. И последний замечательный препарат я вам порекомендую от кашля, который для натирания. Это тимьян крем. Это фирма Vivasan, швейцарская фирма. Крем тимьян обладает широким спектром действия. Здесь активные компоненты: эфирные масла тимьяна, горной сосны, эвкалипта, болотной сосны, розмарина, лимона, камфоры, римской ромашки, масло соевых бобов.
масло сладкого миндаля и экстракт пихты сибирской. Этот крем можно использовать для натирания груди и спины, для детей, для взрослых, естественно. И крем используется не только как от кашля при натираниях, его можно еще использовать я его даже использую при радикулите, если спина заболела, спину натираю. Что еще? Даже здесь рекомендуют его использовать для женских болезней, для мужских болезней. Простатит, цистит, запоры. То есть крем наносится на паховые области, на область печени. При гипотонии крем на лоб и виски. В общем, очень широкого спектра действия, благодаря тому, что у него эфирные масла, вот, которые я назвала, очень рекомендую. Этот крем я уже покупала несколько раз, ну, раза 4, наверное, точно. Ссылочку оставлю в описании, потому что многие, может быть, просто не знают про этот крем. Вот, возьмите на заметку что-то. Я с вами прощаюсь, до новых встреч. Пишите свои рецепты от кашля. Я знаю, что их очень много. Я поделилась тем, что использую сама и что мне помогает. До свидания, до новых встреч.